Здравствуйте! Всем привет! Я Александр Гуренко. Я вас приветствую на своем канале Алекс1В Автомото. Сегодня мы продолжим лечить ВАЗ-2101. Короче говоря, 5 июня, это вообще-то дело к лету уже идет. Поэтому надо, посмотреть, что-то ходовка немножко брякает, звякает. Надо выяснить, в чем дело. Может, там с шаровыми проблемы. Технологию проверки нижней шаровых опор я взял из мануала вот по этой схеме. А делается это так, как написано здесь. Состояние нижних шаровых шарниров проверяют в следующем порядке. Устанавливают автомобиль на ровной горизонтальной площадке с твердым покрытием, поднимают правую переднюю часть автомобиля, затем снимают колесо, устанавливают под ступицу деревянную колодку высотой 280 мм, опускают на нее автомобиль, очищают нижнюю часть шарнира 2 от пыли и грязи, вывертывают коническую пробку, замеряют глубиномером штангенциркуля расстояние H, как показано на схеме. Если H больше 11,3 мм, то шарнир снимают с автомобиля и тщательно осматривают. На корпусе шарнира должна быть трещина в смазке грязи. При наличии грязи, смазки, трещин на корпусе шарнира, а также при H больше или равном 11,8 мм, шарнир заменяют. Поднял, поставил на козелок. Замеряем. Вот наш штангенциркуль. Вот наша шаровая. Я вывернул пробку. Не пробку, а этот самый тавотницу. Пресс-масленку. И начинаю замерять. Вот я замеряю. Есть. Упер. Смотрим. Показания. А показания у нас какие? 10,3 миллиметра. 10,3 миллиметра. А сигнальный размер, при котором надо осматривать, это 11,3 мм. То есть, если верить этому параметру, шаровая опора еще молодая и здоровая. Ей надо работать, несмотря на то, что она вся загаженная. Итак, для проверки верхней шаровой придется ее открутить. В общем, воротком силовым я ослабил. И теперь мы все это дело трещотки откручиваем. Значит, у нас сейчас начнут проворачиваться болты. В него так надо будет снизу подставлять это самое. Ключик на 13, головка болта тоже 13. Гайка на 13 и это самое. И головка болта на 13. Так, болты откручены, начинаем мы слегка приподнимаем машинку. Подняли. Рычаг ушел. Правильно? Ушел. Что у нас шаровый? Достаточно тугая. Шаровая достаточно тугая у нас. Вот она. Еле-еле рукой двигается. Поэтому, естественно, она тарахтеть не могла. Да? Значит, что-то другое. Проверим ту сторону, вторую. А это мы будем сейчас тупо собирать, эту сторону. Вот. Ну, вначале я опущу это все хозяйство, проверим, как болтается у нас на шаровой нижней. Вот это все, весь это самый поворотный кулак. Так, и нам надо попасть на этот болт. Вот он. Все, наживили. Берем вороток. И эту гайку надо подкрутить. Если она не крутится, надо снизу поставить ключ. Дальше. Вот такой штуковиной хреновиной центрируем. Отверстие отцентрировали. Вставляем болт снизу. Болт крепления. Вставили. Надо, чтобы кто-то держал, если он сам не держится. Будем держать пальцем. Вот так. Раз, накинули гравирок. Потом взяли и гаечку вот таким вот макаром. Хренак. Гаечку прикрутили. Нет, третий болт берем. Точно так же берем дырочку. Вставляем. Если повезет, он войдет свободно. Если нет, придется
помудохаться. Он не хочет входить. Берем бородок, выравнивать, пытаемся выровнять его. Эту хреновину. Туда-сюда подвигали. Так, шайбу гровера убрали. Молоток я не взял. Молодец. Прям трубой вот так вот. Забили. Так. Кидаем гравирок. Самое главное мы выяснили. Наши шаровые опоры с правой стороны живы-здоровы. Сейчас мы еще посмотрим этот самый. Ну, тут закручивать нехрен показывать. Все очень просто. Бери больше, кидай дальше. Один ключ сверху, один ключ снизу. С шаровыми разобрались. Все нормально. Проверяем рычаги на трещины. Здесь целяк. Здесь целяк. Здесь тоже целяк. Все целяк. Здесь верхний. Это грязь. Целяк. Это по рычагам. По сайлентблокам сейчас скажу отдельно. Так, рычаг верхний. Целяк. Так, тут тоже трещин у нас ни хрена не видать. Слава тебе, Господи, замена рычага нижнего, это охренительно трудоемкое дело. Дальше, по сайлентблокам. Резина вся, ну не вся наружная, репаная, это еще держится. Короче, качество РТИ современных, которые, это год назад я менял шары, эти самые сайлентблоки. Вот такое вот качество запчастей. Причем такое качество запчастей не только на старые автомобили. Вот тоже втулки. Новые рассыпаются, портятся. Если старые просто раздалбывались, но одержали форму, все, резина оставалась резиной, то это все пропадает на глазах. О, вот такие сайлентблоки. Ну, шланг еще ничего, чуть репанка появилась чуть-чуть, но еще поживет. Малька, по-моему. А может и не малька, а чуть-чуть поживет. Здесь шланг. Смотрим. Это шланг тоже ничего еще. Что у нас могло с правой стороны грюкать? А вот что. Осевого зазора почти нет. Он маленький очень. Есть, но маленький. А вот так вот грюкает. Это стабильное дело для классики. Почему? Потому что ступица передняя у нас висит, вернее стоит, на двух конических радиально-упорных подшипниках, которые регулируются. Под этой пробочкой находится регулировочная гаечка. И если мы затянем туго, чтобы не было зазора, так основательно затянем, возьмем еще ключик 1,5 метра, то эти подшипнички очень-очень быстро у нас превратятся в утиль. Затягивается это все дело с небольшим усилием и обязательно обеспечивается зазор. Поэтому, когда этот узел поработает какое-то время, зазор немножко увеличивается, если на подшипнике изнашивается. Поэтому на чигирях или на качкарях начинает все брякать. А мы думаем, что у нас шаровые отваливаются. А вот, оказывается, в чем дело. Итак, подготовил я шаровую под замер. Выкрутил я твотницу. Замеряю. Что получается? Показываю. Значит, здесь у нас выходит... Черт. Здесь у нас выходит 11,6. 2 десятки он завышает. 11,4. То есть к этой шаровой нужно отнестись очень серьезно. Она может быть уже непригодной к эксплуатации. Может быть, это она шум издает. Стук такой. Так. Первую проверять буду верхнюю шаровую. Как наименее трудоемкую демонтаж ее. Если она сильно болтается, я ее заменю. Если нет, тогда будем добираться до нижней шаровой. Так, одолел я, снял я рычаг, отсоединил верхний от шаровой. И вот, что мы сейчас увидим.
дал свет. Вот у нас шаровая. Это вот так вот и выглядит пипец шаровым. Это шаровая свое отъездила. Ее нужно демонтировать. Так, для того, чтобы открутить ту гайку, ее надо опрыскать ВДшкой обязательно. Потом вот такой накидной ключ накинуть. Накинули. Потом вот сюда, вот в этот рожок, бьем молотком 1,5 килограммовым, потому что рукой хрен вы открутите. Я тоже хрен откручу. А потом, когда все это уже пошло, вот так вот от руки мы будем отворачивать эту гайку. Я пару раз поверну, покажу, как я это делаю. И тут ума много не надо. Вот так вот. И откручивается гайка полностью. Так, достала такое приспособление со своей полки в гараже. Я им разбираю, снимаю шаровые, рулевые наконечники, рулевые тяги на сенсе. Попробую снять на этом. Попробуем. Так, съемник сработал. Мы сняли шаровую, но без молотка и кувалды дело не обошлось. Пришлось приставить молоточек вот так один сюда, а с другой стороны по этому по бойку постучать кувалдочкой. Показал бы, но третьей руки нет. Так, верхние шаровые здесь в запасе у меня такие они. Уже, так сказать, по-моему, хоженые. Но они еще держатся, на них еще можно ездить. И они не нагружены осевой нагрузкой. Поэтому вот так вот. Они их не обрывает. И вторая шаровая. Верхняя у меня тоже. Вот такая она. Тоже тефлон. Это из запасников одного моего знакомого мне подогнал это все добро. Готовим шаровую опору верхнюю к постановке. То есть добавляем литольчика, литол 24. Это самое, на сам палец. И немножко добавляем его в пыльник. Теперь собираем все вместе и устанавливаем ее на свое место. Итак, установку шаровой мы начинаем с установки ее на рычаг. Закрутил все гайки, болты. Сейчас я обтяну воротком и буду соединять палец с этим самым поворотным кулаком. Майнаем. Что тут будет получаться сейчас у нас? Подобрал я положение нижнего рычага вместе со ступицей с помощью винтового домкрата. Сейчас будем попадать. Вот так вот берем монтажкой и загоняем его туда. С помощью двух рычагов я его туда запихнул и наживил гайку. А дальше дело техники. Крутим гайку по часовой стрелке и затягиваем до нужного усилия. Значит, гайка у меня бэушная. Я ставлю на эту шаровую. И начал проворачиваться палец вместе с гайкой. Что я делаю? Я беру вот тут такой рычаг, монтажку, закладываю под пружину и прижимаю как можно сильнее. Тем самым я вдавливаю палец с конической образующей в кулак, в серьгу кулака. И тем самым препятствую проворачиванию. Все, я победил эту проблему. Все, шаровая на месте, я ее поменял. Сейчас ставим колесо. И все. Таким образом я достаточно простым способом продефектовал подвеску автомобиля ВАЗ-2101, обнаружил неисправную шаровую опору и заменил ее.
Вот, таким вот образом я раскрыл эту тему. Кому понравилось мое видео, можно отметить так. Кому не понравилось, можно вот так отметить. Можно написать комментарии, самые разнообразные. Вот, я готов выслушать любую точку зрения. Спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока. Не забывайте подписываться на канал, кто впервые зашел.